Читаем добротолюбие. Будь внимателен к себе, возлюбивший подвижничество, чтоб дни твои не протекли в рассеянности. Не допускай в себе лукавых помыслов, чтоб сила твоя не изнемогла в борьбе с врагом твоим. Имей всегда в уме своем сладчайшего владыку, чтоб увенчалось течение твоего подвига. Ускоряй борение подвига твоего, ибо внезапно наступит день, когда трудящийся увенчается, а ленящиеся раскаются. Преподобный Ефрем Сирин.